Мам, ти мене вибач, що я став дорослим. І вже минула 43 осінь. Як я побачив перший раз свім. Вже минуло два роки, як не стало відомого українського співака шоумена, композитора Андрія Кузьменко. Що ж пам'ятаєте керманці про Кузьму Скрябіна? Ну, пісні пам'ятаю. Він останній альбом хороший випустив. Там что-то я слышал вот такое. Жалко, правда, что он разбился, молодой был. Но ну, он очень хорошо пел, вообще очень хорошие песни у него были, душевные такие. Да, до сих пор слушаем. Такие. Да. Ну, спой В сама. сама. вся очень самая любимая песня. песня. Мам тоже хорошая, красивая. Да. На самом деле как бы, тяжело ну, было осознавать, как бы и действительно вот, увлекаемся творчеством. У меня ребенок очень, как бы, несмотря на то, что молодежь сейчас особо там такие песни со смыслом не слушает. Вот, но как бы действительно очень талантливый человек и очень жаль, что так получилось. Как бы лучших, как говорится, забирает от нас Господь. Ну, как бы надеемся, что там ему будет лучше. А керманці з теплотою згадують загиблого лідера групи Скрябін. Він був простою людиною. Його слова чіпляли за живе. Андрій ніколи не боявся висловлювати свою думку. це патріот України. по друге у нього дуже душевні пісні. Ми їм слухаємо дуже да, часто. Да, Особливо пісня про маму дуже подобається. Так що ще можна сказати про нього. Як чоловік, він дуже хороший. Постійно Ну, он постоянно поддерживал э, Украину, постоянно помогал иточникам нашим на Востоке. Его взгляды вот эти вот на политику в последнее время как бы уваж... Ой, человек вызывал безумное уважение. Вот безумное уважение за свою как бы, настойчивость, за свою уверенность в своем слове, как бы не, не опасаясь ни, ни, ничего. И... Классно он был в общем. Красивые были песни, рассуждал красиво, был за идею Украины, как бы был против войны, как-то так. Печально где-то что не стало. Я с ним встречался когда-то, еще в далеком, когда он только начинал во Львове. Но знаем, помним, любим. Очень трагическая смерть такая, которая потрясла весь Микаса. Всех людей, которые его помнили. Ну что сказать, вечная память ему. И... Но ну, хороший человек был, который поднимал, как говорится, дух народа. У него в песнях была вся, как говорится, правда и от жизни, как говорится, человек пел от сердца. Ну что можно еще сказать? Больше таких людей, наверное, не будет. Светлая память ему. Нагадаємо, що 2 лютого 2015 року Кузьма Скрябін загинув у жахливій автокатастрофі під кривим рогом. Шкода, що не стало такого видатного музиканта та композитора, але його пісні запам'ятаємо назавжди. 2 лютого у бібліотеку імені Горького, що у Білгородністровському, віддати данину пам'яті відомому українському співакові прийшли любителі його віршів. Пісень про це дивіться у наступних випусках. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.